который имеет как бы представительство, а но а не имеет предпринимателей, там каких-то функций. Да? А в таком случае, как бы, вы не рассматриваете вопрос превращения его как приличного человека в демократии, то есть из которой формируется и местный совет Превращение. То есть тогда тогда уже э, не будет сверху до словения там каких-то властей, а он сам уже будет наделять вверх из своего состава формировать вверх, э, то есть сделать все наоборот. Ну, это уже... Це кардинальні зміни в законодавстві. Навіть, я так розумію, навіть Конституцію потрібно вносити зміни, щоб домогтися саме такого те, той тілі, яку ви сказали. Ну, Ну, а ми в принципі, об Саме за зниження представницької демократії, зниження ланки до місцевого рівня, мікрорайонного як найнижче. Чим нижче ця ланка представництва і з тим, скажімо, тим більше демократія розбудова, то тим якісніше розбудова демократії в країні. На місцевому, регіональному та національному. Якісніше побудова громадянського суспільства. с Майданом, там требования запутались в требованиях вот, по поводу демократии, не знаю, что сформулировать. И если бы это изменило переступление э, вот в таком направлении, требовали бы ну, подвели бы на некоторых на, на Вы знаете, сегодня органы самоорганизации, постоянно приходится с ними общаться, постоянно по ходу своей работы, э, они э, регулярно поднимают вопрос о том, что создать орган самоорганизации населения в соответствии с действующей процедурой это... Э, Мягко говоря, неправильно да, то, что сегодня предусмотрено по законодательству. Я, я согласен с этим. Потому что если люди хотят самоорганизовываться и решать какие-то свои проблемы, то им, в принципе, в этом аспекте никто не должен ставить палки в колеса. Но, с другой стороны, я, опять-таки, уже как юрист, здесь понимаю определенные механизмы защиты. Вы понимаете, завтра мы только что с вами говорили, отвечая на предыдущий вопрос, завтра орган самоорганизации населения будет поднимать вопрос о делегировании полномочий, да, например. Здесь возникает вопрос о том, насколько легитимными, насколько Реально представляет интересы, например, жителей этого микрорайона, дома не имеет значения на каком уровне те люди, которые до этого самоорганизовались. И здесь вот э, логика законодателя, как я понимаю, когда устанавливался вот этот барьер, в значительной степени, может быть, исходя из этого была установлена. Что для того, чтобы э, понимать, кто у власти ну, становится партнером, да, в реализации определенных полномочий, необходимо видеть этот весь процесс и понимать, насколько он законен с точки зрения процедуры создания. Поэтому здесь действительно есть вилка. С одной стороны, я абсолютно с вами согласен, но с другой стороны, все будет зависеть от объема тех полномочий, потенциально на которые может претендовать орган самоорганизации населения. А по сути, вы абсолютно правы, и все, что касается форм местной демократии, и органы самоорганизации, и местные инициативы, и общественные слушания, и так далее, и тому подобное, збирання по місту жительства – это однозначно ті форми, які сьогодні повинні розвиватися. І, і потрібно буде вносити саме, е, саме в чому? Як обирати е, комітет мікрорайону, то комітету органу самоорганізації населення? Тому що в такому випадку потрібно вже все голосування за членів комітету цього мікрорайону. Щоб вони реально представляли абсолютно всі, е, скажімо так, на останній питання у нас зараз вже закінчиться. Я э, хотел сказать спасибо, да, что вы есть и еще продолжаете работать. Да. Я смотрю со временем. У вас еще до, достаточно запас времени по возрасту, и поэтому я думаю, это движение будет иметь развитие. Вот. Вот. Но что я хотел сказать? Вот по поводу того вопроса, который сейчас был задан, дело в том, что пока не были созданы громады, пока не будут созданы семьи. Вот эти вот вещи, понимаете, они абсолютно не имеют сегодня значения. Значит, если есть громада, то есть есть коллектив, вы меня извините, у этого коллектива не будет такой рады, как МИСКА сегодня существует и так далее. То есть это единый организм. И сегодня надо работать с населением для того, чтобы вот этих вот ну, практик негативных, да, типа нынешних депутатов, чтобы их просто не было. Вы же смотрите, обратите внимание, сколько лет мы с вами встречаемся, да, и являемся сторонниками этих движений. Но благодаря тому, что местная власть, в принципе, вообще представители, они не занимаются очень важными, кстати, для населения, для громады вопросами. Они их просто они, а, игнорируют. представители, они все партии. И да, это, и я могу это, сказать, нет. у нас есть целое управление да, внутренней политики, которое должно заниматься. Никто не занимается развитием этого движения. Это колоссальный минус. И в этом плане... Мне, я, я, мне думается, что мы с вами все-таки должны больше как бы, обратить внимание и педалировать на создание громад, а уже действительно в громадах появляются представительские органы, как, какими являются ОСН. Вот. Ну и последнее, что я хотел сказать, вот по поводу того, что сейчас было сказано, как бы вниз передавать полномочия. В Европе существует два принципа по местному самопровождению основных, которые и в Харькове указаны. Это принцип Децентрализации, то, что по Киеву просто необходимо делать, и то, что вы сейчас делаете, это все-таки начало этого принципа да, децентрализации. А во-вторых, это принцип субсидиарности. Значит, я заканчиваю на этом и хочу сейчас самое главное сказать. Значит, сегодня все, кто выступают за выборы в Киеве, говорят о том, что необходимо в Киеве создавать районные советы. Могу как специалист, как уже седой абсолютно человек в этом вопросе сказать. Все, что делается сегодня в Днепровском районе, создаются ассоциации ОСН. Это и есть представительский орган районного уровня. И не нужны никакие искусственные дополнительные депутатские советы. Они абсолютно не нужны. Это мы видели и как бы прошли эту негативную школу. Поэтому система, система самоуправления и закон, законодательство позволяет создавать на уровне микрорайонов территориальные громады микрорайонные ОСН, как представительские органы, представительские э, органы районов через ассоциацию ОСН микрорайонов да, и создавать м, просто необходимо э, уже городскую раду вот этого всего. И это будет параллельная структура, которая будет держать и заставлять работать вот, э, как бы в той ситуации негативной, в которой мы сегодня оказались. Но эта ситуация, она в общем-то я, я прошу прощения, спасибо вам большое. А, спасибо. Самое главное, да, вот мы сегодня идем на муниципальную ассамблею, там все время муссируется вопрос районных рад. Мы с вами должны занять четкую позицию. Районными радами должны быть ассоциации ОСН. Это совершенно естественно и правильно. Спасибо мы, мы створили районную раду. Мы слышали, а, вы, а, вы, а на ревне Киева у нас есть... Мы, как раз, я я этом плане вместе. Я, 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 я керівником громадської Громадской спилки Ассоциации Органов населення Населения Киева. Это Поэтому мы сейчас <laughs> 逆へ。